Всем привет! Вы на канале Ремонт и Сервис. Сегодня в ремонте пылесос Zelmer. Вот такая модель. Сейчас покажу. Модель 2750.0SP. Проблема в чем? Проблема в том, что из-за неплотного прилегания вот этой крышки к отсеку для пыли, для пылесборника, здесь вот такое уплотнение. Вот, оно подпортилось немножко, погнулось и, в общем-то, перекосилось. Неплотно прилегало. Из-за этого пыль проходила мимо пылесборника, попала в мотор. Довольно много пыли через мотор прошло, естественно, забило крыльчатку. Поэтому сейчас мы разберем этот пылесос, снимем мотор, почистим хорошо крыльчатку, поменяем подшипнички, и пылесосик будет работать. Итак, что нам нужно? Нам нужно найти, вначале мы снимаем фильтр, ищем крепление, крутим. Дальше мы снимаем вот здесь, как видите. Я думаю, на этом все. Еще снимаем вот эту крышку, здесь тоже фильтр Nera. Как видите, сквозная дырка, щель. Его разорвало. В общем-то, он весь был забит здесь пылью. Это я уже почистил пылесосом. Но пыли очень много было. Так, сейчас откручиваем и смотрим дальше. Так, у нас еще верхняя ее часть. Как видите, довольно много пыли здесь. Там два. Еще один шуруп. Третий там. И четвертый там. Сейчас мы раскручиваем и смотрим дальше. Крыльчатку. Вот оно. И поменяем подшипники. Снимаем щетки. Начинаем. Вот она. Щетка. Точно так же здесь. Нам нужно снять вот это. Теперь мы накручиваем изоленту на ротор, на ламели самого ротора. Так, все спускаем. Немножко проблематично, но по-другому не получается. Зафиксировал я хомут. Да, своего рода сейчас он у нас будет вот по сути якорь. И сейчас откручиваем. Вот так.
Теперь нам остается выбить отсюда, потому что он будет нас теперь упираться и не даст возможность снять якорь. Вот с помощью сейчас так есть. Ну, а этот уже рассыпался. Подшипнички 608, 608 они тоже немного и мне пришлось набирать на обойму. Что забивается на лопастях подшипник, поэтому нужно проверять всегда крыльчатку. Хорошо закрутить, поэтому мы снова фиксируем хомут и хорошо затягиваем гайку.